Приветствую всех. Нахожусь на объекте в Химках. Квартира 40 метров квадратных, однокомнатная. Сделали вот такую двушечку небольшую, разделили в жилую зону. Кухня, коридор, совмещенный балкон. Вот такая вот подсветочка светодиодная, ниши под скрытые карнизы. Инструмент пока не увозили, еще осталось пару мелочей, заказчик не привез душевую кабинку. В целом ремонт заказчику нравится, кому надо, обращайтесь, работаем в целом как по Химках, так и по Москве. Всем пока.